Привет, друзья! Я Юрий Володарский, и сейчас я нахожусь в штате Монтана. В этом штате обычно 3 сезона – это зима, июль и август. Вот сейчас еще пока зима, и если кому-то из вас кажется, что вы видите океан, пальмы, это все компьютерная графика, потому что я это убрал для того, чтобы вам не казалось, что очень холодно, как-то зябко. Вот. И многие из вас спрашивают, что же мы делаем обычно в штате Монтана по выходным. Ну, когда холодно, когда снег в штате Монтана, особенно вот в эти выходные, я буду смотреть новое шоу Георгия Делиева, которое называется «Камикадзе». На самом деле я только что узнал, что это не новое шоу. Это шоу было снято еще в 2000 году, но я рекомендую посмотреть первую часть в субботу и вторую часть в воскресенье в 9 часов вечера по Израилю на канале НВВ. Это такой небольшой канал «Наше Веселое Вечное» на YouTube, где вы можете найти «Наше Веселое Вечное». Ну, в данном случае в субботу и воскресенье рекомендую вам посмотреть шоу Георгия Делиева «Камикадзе». Итак, до встречи, друзья, на канале НВВ.